Вот такая усадочная трубка. Длина где-то 30 сантиметров, диаметр где-то 6 сантиметров. Пробуем усадить на швабру. Применяется для герметизации высокочастотных кабелей. Значит, здесь вспененный какой-то, значит, прокладка, 2 штуки, инструкция, толщина где-то 1,5 мм. Значит, место стыка сначала проклеивается вот такими штуками, которые в комплекте, затем одевается вот эта усадка, дергается вот за эту спираль, и она усаживается. Вот место соединения таким получается, герметичным. Сейчас попробуем. На швабре. Так вот. $100 стоит одна такого диаметра. Сейчас попробуем на край, чтобы посмотреть, насколько сожмется. Так, вот здесь спираль. Мы ее вытягиваем отсюда. Так, это уберем. Сюда одеваем. Начинаем. Сжимать. Смотрим. Обжатая где-то 3 мм, может даже 4, но скорее 3. Значит, обжалась. Но на швабре, швабра диаметр 16. На швабре сидит достаточно плотно. Здесь герметично, герметично. Движется плохо. Очень прочная. На ощупь такая шершавая.